Цього пані Марина, представтесь, будь ласка, адвокат Захарована, Захарова, Марія Володимировна. Ви yeah. це правда, що ви захищали цю жінку в Запоріжжі, Рейсо, да? 70 річну яку затримали там? Я yeah, правда, правда, дійсне відставляла інтереси в суді. Сьогодні була суддя От розкажіть, будь ласка, що там сьогодні відбувалось в суді, що це був за суд з приводу чого? Тобто. суд в рамках, скажем, да, обычного понимания, как это должно происходить в рамках закона. Потому что начиная с самого первого момента, э, судья, ну, во-первых, он допустил некоторые процессуальные нарушения. в ходе того, что не выяснял как бы, анкетные данные участников процесса. НАТО, даже не проблема, а совершенно не в этом. То есть, когда были заявлены ходатайства да, против свидетелей, вот поскольку именно э, было представлено заключение к э, заявлению о принудительной госпитализации, и в нем вот было изложено, что могу вам, в принципе, зачитать, если есть необходимость, да? Да-да. Ну так коротко, да, по сути. А, заключение написано, что во время осмотра она доступна контакту, ориентирована всесторонне, стороны правильно, эмоционально, заряжена, сценична, подробно, детально описывает все свои конфликтные ситуации, так, представляет себя представителем общественности дома в борьбе за справедливость. Прокомментирую сразу же. Она действительно является председателем домового комитета дома 230 по проспекту Ленина Запорожье, там, где она проживает суду были предоставлены действительно свидетельства о государственной регистрации, потому что действительно домовой комитет, он юридически существует и действительно, согласно справке с единого реестра, она действительно является председателем. Вот. Однако здесь описано, вот, что так, как будто бы она сама себе надумала. При этом переоценивает свои возможности. Вот далее продолжает считать свои поступки абсолютно правильными. При предъявлении фактов ее объективного поведения, то есть там есть, были поданы изначально при э, получении разрешение Ленинского суда на принудительный осмотр, были поданы заявления от работников бара Суши, который располагается на первом этаже этого дома, и у нее как бы она поднимала вопрос о том, что там функционирует незаконная летняя площадка. То есть на сегодняшний момент, вот буквально даже сегодня, там вот зонтики опущены, то есть она не эксплуатируется. От, так же, по поводу банка Кіп, Скажіть, отут, будь ласка, вибачте, а хто третій подав заяву? Це правда, що там двірник е, написав скаргу і, і, по, і по скарзі і, затримали? Так, і та, песнування, і банк кіпер, КП основання насділась за незаконні тарифи, за то, що, значить, основання... тобто те, що тобто те, те, що її затримали фактично по скарзі двірника, це правда, так? Ну и, вот, ну, и, и это, это незаконно кафе, которое без разрешения мешканцев функционировало. Сотрудника банка Кипр, по которому значит, она раньше действительно обращалась, там были факты установлены из письменных ответ, который был предоставлен сюда, о том, что там собственник привлекался к административной ответственности вот, за незаконную рекомендацию. не диплом до к інженерних сетям дому. Е, пані Марина, вибачте, я вас перебью, ще запитання. Ви мені сказала, знайомий журналіст, що вас не допустили на побачення з вашою клієнткою в лікарні, да? Розкажіть, де вона зараз тримається, от і чи дійсно був такий факт, що вас не допускали до затриманої особи, да? Ну, я спілкувалася 13 липня в прийомні години, згідно розпорядка чужного відділення, тобто перед 17 до 19 вечера это предусмотрено, э, встретиться с ней. Однако, да, мне действительно отказали. Вот, причем сразу... Э, а чем, чем, э, они мотивировали, чем, просто... чем, чем что вы не имеете права побачить с клиентом? Сначала ничего не мотивировали. Доктор пошел с кем-то, посоветовался, вышел и потом э, не мог ответить на основании чего. И только в конце, э, по мнению доктора, когда сказала, что она считает, что ее состояние не позволяет. Э, на мои вопросы, в связи с чем принято такое решение, почему лишают прав, но доктор вообще затруднялся ответить. Ну, подтвердил, единственное, что да, подтвердил, что они еще и скалывают психотропные препараты. Скажите, будь ласка, сколько дней втримают вашу клиентку я скажу, за прийти, и еще за препараты и колют? И за, кто признает, все препараты? Препараты назначал, вероятнее всего, лечащий врач, потому что диагноз никто не знал до сегодняшнего дня, вот, в видели, что диагноз они выставляют как органическое поражение головного мозга, нет, расстройство личности и поведения вследствие органического поражения головного мозга, паранояльный синдром с агрессивными действиями. Причем э, даже по этому диагнозу, да, то есть диагностировали они только, установили этот диагноз на основании э, того, что они повышают давление, mm -hmm. вот.